Всем привет! Вы находитесь на канале Мисс Нелли. Сегодня мы будем играться с пластилином Play-Doh. Будем лепить собачку. Делать волосики для девочки и для мальчика. Опа. Ну, с какого пластилина будем лепить с тобой? Красный. Красный? А почему из красного? Мой любимый цвет. Это твой любимый цвет красный, да? Ну хорошо, давай будем с красного. Открывай. Да, вот. Вот мы пока сюда поставим. Это надо ножиком. Ножик такой специальный у нас есть. Ну, открывай. Помочь тебе? Да, ножиком. Ну, давай. Открыли? Это моя там нет. Это кашика. Красненький, да. Кашик. Ну, давай будем лепить собачку с тобой. Так, поворачиваем ручку. Тут дырочка у нас сверху. Сюда надо закладывать пластилин. Да, я еще хочу. Ну, давай. Вкусно пахнет? Да. Ну, давай ложи туда. Давай, папа тебе будет помогать, да? Ну, пихай туда пластилин, давай. Папа, души. Вкусно пахнет пластилин. Класс. Обычкой пачить. Да, ну давай накладывай пластилин. Ну давай, больше ложи. Юкой попали, юки. Да. И так сильнее туда надо. Еще не катит, не катит. Нет, давай еще. Ну-ка, надо била, почила. Много, да, чтобы было пластилина еще чуть-чуть и хватит, наверное, нам. Это Ну, одно. подожди чуть-чуть, да, папа чуть-чуть поможет, все, хватает пластилина. Не надо нам больше, хватит. Это только мои руки. Вон, чуть-чуть. Мои руки чуть-чуть. А руки чуть-чуть, да. Тут руки почили. Ну, давай, крути теперь. Вот так вот, Леночка крутит так. Сильнее, сильнее еще. Сильнее. Во. Валяем. Вот. И что у нас там получилось? Ой, Во. Собачка у нас такая вот получилась. обидка. Вот. Красненькая собачка. Еще одну собачку хочешь сделать? Давай лучше корм для собачки сделаем, давай. Это корм. Да, собачку мы уже сделали. А сейчас сделаем корм. Вот у нас формочка есть такая специальная. Сейчас попробуем сделать корм для собачки. О, это валяем. Ну, папа поможет, все выберет. О, опа. Это Асия бюджет. Да, вот. Это Асия бюджет. Это синий цвет, правильно, да. Это, Вот, да. это паста добиткой. Это Давай еще. паста добиткой. Тут пахнет клубничкой, да? А этот ничем не пахнет. А папа сидит чуть-чуть. Да, чуть-чуть. Ну, давай. Ну, а папа тебе чуть поможет, да? Хочу цвет. Это Асия бюджет. Вот. У нас тут такой корм. Да. Вот, покорми собачку. Стой. Ну, тут, да, чуть-чуть много там пластилина у нас получилось. Наричка сейчас Мое. уберет лишнее и покормит собачку. Это кушка, твоя бочка. Туда вот. Ну все, хорошо, да. Вот, кушает у нас собачка. Вот. Смотрите, что у нас тут получилось. Да.
Ну что, давай попробуем теперь сделать волосики. Давай. Какие волосики цвета будут? Давай синенькие пускай будут. Да? Это пускай, давай это пока не будем открывать. Вот пока поставим тут. Попробуем сделать синенькие волосики. Может Вот. масять, Да. может Вот окошко у нас сделать. такая тут. Машаем, Закладываем туда машаем, пластилин, машаем, закладываем. машаем, машаем. Можно больше еще. Чуть-чуть. Это я чуть-чуть машаем. Вставляем. И надавливаем. Еще И волосики у нас появляются такие. сегодня. Сильно-сильно, да. Папа помогает Нелечке, потому что очень сильно Да? она не сможет. Ну вот, а теперь можно взять ножницы, у нас вот есть такие. И можно постригать эти волосики. Вот так, тик. Давай. Чуть-чуть. Вот как Нелли красиво умеет делать прическу у нас. Ну все. Ну что, может попробуем мальчика сделать прическу? Дай. Да. Ну вот. Давай. Чуть осталось, ничего страшного, пускай остается. А мы давай попробуем у мальчика сделать тоже волосики. Вот, убираем этот лишний пластилин. И будем машать. Снимаем дальше. девочку, Мы машаем. вставляем мальчика, Мы машаем. закладываем пластилин внутрь. Ну, Нелли, хочешь попробовать надавить, чтобы волосики появились? Да, я чуть-чуть машаю. Ну, давай. Ой, я чуть-чуть попотел. Ну, ничего страшного, помогай папе. Давай, по чуть-чуть. Давай. О, Вот какие у нас волосики появляются. Ну, будешь прическу делать? Ага. Ну, это наше любимое занятие. Постригать мальчиков с девочками. Это я пахну. Вот теперь повторяет. Да. Тоша. Вот и дело на почке. Ну, наверное, как всегда, у нас получится лысый мальчик. Ну все, всем пока-пока. Подписывайтесь на канал Мисс Нелли. Ставьте лайки. Я что будем что-то там подписывать. Всем пока. Я буду на тетке еще делать.